Аускультация почечных артерий. Аускультация почечных артерий целесообразна у всех пациентов, страдающих артериальной гипертензией, так как один из ее вариантов может быть вазоренальная гипертензия из-за сужения почечной артерии. Приблизительно у 3 пациентов из 4, страдающих вазоренальной гипертензией, выслушивается отчетливый шум в проекции почечной артерии. Для этого нужно подняться выше пупка на 3-5 см в зависимости от роста человека и переместиться на край прямых мышц живота. Вот эти области являются приблизительным ориентиром, где мы выслушиваем почечные артерии. Но можно смещаться там на сантиметр-два в этих областях. С одной стороны и с другой стороны. Если есть сужение почечной артерии, то в одной из этих областей будет выслушиваться отчетливый систолический шум. Другие сосуды, которые часто используются для аускультации, это брюшной отдел аорты, несколько левее срединной линии живота, подключичные артерии, сонные артерии, где при сужении артерий также будет выслушиваться систолический шум.